Социалист, коммунист, Такое. Чего, чего, социалистов, коммунистов? Социалисты и коммунисты. А, ну, социалист. Мне как бы, еще пока поздно себя называть. Класс! Давай об этом говорим. Как ты к частной собственности относишься? Зачем ты хочешь ее упразднять? Не хочу. Я отчасти владелец частной собственности. Да, так а твои идеологии предлагают как бы поделиться твоей частной собственности с другими. Предлагают. Пока они не возглавляют. Так, я... так это же главная идея, идея одна из главных идей социализма, коммунизма. Идея, да. Но... Так, так ты за частную а, собственность нет. или против? Я против, в конечном счете. А, ты что, как же говоришь, что не хотел бы отдавать свою собственность, а уже против частной собственности? Ну, это по пока не на благо общее. А на чье благо? Так это же как раз на общее благо. Да, ну вот как только придут люди, когда которые можно передать. Откуда они частые... придут? А де, где эти сейчас люди? Где они ждут? Чего они не приходят? Чего они ждут? Ну, не переживай, придут. Не, я не, им... вот мне интересно, как степляю. это у тебя выглядит, что есть какие-то правильные, хорошие люди, но они как бы сидят и ждут. Где они формируются? Где это происходит? А, это вот ты? Я. Это я. ты. В том числе, так, да. И... Так ты социалист, а ч... нет, нет, нет. Ты коммунист-социалист частной собственностью. Ты уже и как бы. Да. Ты уже не, не попадаешь. Я противоречу себе, я хорошо понимаю, но и чё? Так ты себе но противоречишь, что еще придет, добавлять? Меня.